Давай, стартуй! Сюда брать? А, ну там. Заливы, бля. Ехайте уже. Лео-то может подвести в такой воде. Ремню было. Да уж. Что, Башки что ли едешь? Башки ехал. Башки, говорю, ехал. Опа! Нихуя, бля. Ремню скоро привет передашь, будет. Ой, хорошо.
снимал, блядь. Что там было? Так он там нихуя, блядь, прыгал, сука. Что, кверху туда что ли? Давай сходу газ. Море, бля, океан. А где у тебя перка там примерно? 300 километров или что? Поехали вон туда. Хорошечно. Да я тебе потом раз, он начинает прям, блядь, Вельки езжай. у него это, Ну на Вельке ехать. Так ему все время на Вельке ездить с такими локтями. На леопарде. Вельки! Ну точно не Вашки, что ты? Не газуй, газ в пол хули. Надо попробовать здесь, давай еще этот. Игорь не смог, и ты, блядь, сможешь. что у меня, блядь, чем лучше-то, ебаный в рот? Резина новее. И все. Я уже очкуюсь с ним, блядь. Не прыгнул. Давайте все сейчас забуримся и нахуй. Он пролетел.
багги можно. Она же тяжелее. Нормально тут снега. Нормально. Все, наверное, хватит? Нормально там? Да. Давай зафиксируем. Все, наверное. Тебе надо просто наоборот отъехать, чтобы тебя сюда не тянуло, как я когда. Сейчас он дотянет до бровки тебя, давай. Такое небо черное, как это. Летом гроза как будто. Саша, отойди. Только не глуши, Николай! Не глуши! Тормози! Давай! кажется, надо выше наоборот.
случайно. Само как-то. Вот здесь плавали всегда, да? Случайно заехал. Нихера такая канавка, воды вон тоже. Что тут глубоко нет? Нет. Ну Игорь же проехал, там не глубоко. А там может глубоко, не знаю. Что, ты тянется, нет? Так он вперед вроде хочет. Или назад? Ты вперед или назад? Или что, назад лучше? Давай назад. Или давай вперед. О! Нихуя. Давай. Ах ты хоть встань на него, Колян. Хуя ты забурился, блядь. Нихера себе, блядь. Ну, наверное, да. Надо попробовать сверху, может быть, давай. Сверху потратить? Попробуй. Я он там Походу приехал. Протаранил, блядь. Грязь! У тебя то колесо не крутится, блокировку включи, может поедет? Не У хочешь? меня она толком не включается. Я, мне кажется, порвал ее. А, порвал уже? Все назад или вперед? Зад, конечно, какой-то вперед. Видишь, светает. Не так включается. Ты что, цепь есть? Поймала? Нет, что-то вроде идет. Как будто зацепляет, да? Все, включилось, да? Но это не помогает. Это начал шевелиться. Все назад, Грям. Да, конечно, назад. Че ты нахуй? Куда ты, блядь? Едь. Чуть-чуть не хватает. А вперед, вперед надо продернуть-то. Коля, уже все. Бля, давай вперед. Уже не ебет, блядь. Уже назад нахуй. Вперед собрался. А что? Давай. 哎 Вставай туда вот, вставай по диагонали. 哎 Вставай. 哎 Вставай. Вставай.
Я это А уже если толкнуть я потолкаю. просто? Вот, может, я просто толкну. Ну, давай пробуем. А дальше? Нормально. Что? Как много снега. Нихуя вы кабаны. А вы, наверное, рано уходите. Блядь, вылезь. Я их видел. Чего не проталкивается? Там впереди вон. Тут немного глубоко. Чуть-чуть совсем, бля. Что тут вроде фигня, чуть-чуть пройдет. Вроде да. Чего он не едет? Давай сальто назад в лужу. Да-да-да. Круто получится. А, блядь. Все, давай, пробуй. Что, погнали? Давайте, удачи вам. Сильно не гнать. Надо назад чуть-чуть, наверное, попробовать. Давай, толкать будем, блядь. Ну, сальто, давай уже. Сальто. А. Сальто мортали, блядь. Все, толкаем. Давай вперед. Что ты не едешь? Тут не хочешь? Попробуй назад. Давай немножко выйдем вправо. Назад немного. Давай. Ух ты, бля. Это печально. Ключ задел. О, Ключ задел. да? Бля. Не, пускай вентилятор прокрутит. Я там, по-моему, уже вот под собой колею накатал. Не, надо веревку однозначно. Конечно. Давай, Сань, веревку. Так доставайте веревки-то. Такая длинная, мне кажется, хватит. Хватит ее. Аж 20 метров у тебя. Там как будто солнышко на Эликонде. Пятачок вон светлый. Ага. Сейчас бы солнце вышло, вообще бы шикарно было. Мгм. Ты что, лебедку достаешь, что ли? Да давай, ты. Нахуй она нужна? А? Зачем она? Сейчас зацепим сразу. Все. В смысле, за лебедя тащить тебя? Так порвется же, это шляпа. Не. Давай, подожди. Саша, ты потом там заныривай в эту воду-то. Налево ныряй. Да чтобы эффектно было. Всё. Погнали на газах. Давай. Охуеть, охуеть, бля. Это пиздец. Это пиздец О! просто, блядь. Ты меня закидала, маленько? Каску-то надо было надевать. Ой-ой-ой-ой-ой. Чё-то у меня квадрик разваливаться начал. Его надо вытаскивать. Ну его надо вытаскивать. Это однозначно. Через неделю он сам выйдет, если что, блядь.
Так, что делаем? По пояс, прикинь. Да. Поехали или что? Так, Ага. давай-ка блок попробую. О. Чё, не идет у него, да? Сейчас, подожди. Давай, газуй. Нихуя. Ух ты. Опасненько, блядь. Что там не убило? Бля, вот это хуйню может так уебать. блядь. Да. Что порвало? С этого уровня. Я вообще не крутится еще. Горян, я что-то вообще не Крутится, крутится левое колесо. А, крутится, да? Да. Блядь, меня еще тут зажимают. Подожди назад там немножко. Блядь, вообще не берет нисколько. Надо вот эту давай жижу, назад от это, Не, надо. надо жижу. Надо его назад утащить и вот туда в сторону вытащить. Я думаю, что так будет лучше, чем вот это говно раскидывать. А это не крутится, да? Нет, а то крутится. Левая крутится, передняя. Нет, заднее то крутится колесо. Не видно? Нет, походу. Крутится Может, у заднее. тебя привод, блядь? Да? А не кардан, блядь. Не, значит, кардан. Отлетел просто, да. Он вылетел у него. Это мы, блядь, я ебал этого крюка, блядь. Ой, хоть двигаться, не? Да. Чуть-чуть двигался, как будто. Давай вперед попробуем маленько. Блядь, говорю, вперед подожди, попробую. Сука. Что такое, блядь? Так снова отлетел хули. А нахера отлетаешь? Ну, блядь, я хуй знает. Спроси у него. Крючок, ты нахуй отлетаешь? Шуруп интересуется. А он снова как походу делает, дура, пизда его дойдет. Он весь уже высушился. Доставай динамо. А что, может, еще толкать будет кто-нибудь? Нет? Подожди. Давай вперед его сейчас вытащим. Сейчас что, вперед туда, да? Да, вперед. Давай, Сань, подъезжай. Две лебедки его вытащим. Езжай сюда. А, там каски. Подожди. Вон там где поехали.